У 1991 році відбувається відродження національного життя не тільки українців. Відомо, що зараз єврейська громада Дніпра одна із найпотужніших в Європі. Така ситуація закладалася у перші роки незалежності. У 1991 році у місті було відкрито першу єврейську школу, де діти мали змогу вивчати культуру та традиції своїх предків. Що стосується открытие еврейской школы. Но ну, я помню, я живу рядом с этой школой на улице и Мендал Шнерсона. Я помню, что усилия по поводу возрождения, ну, как бы, евре... ну потому что Днепр он в еврейской как бы, истории, он такой город особый, да, там. Тут у нас был э... Ицхак Шнерсон, Шнерсон. Шнерсон, отец Любавического Рыба, он был 30 лет раввином то есть при царе, при советской власти. То есть это такая очень легендарная фигура. И поэтому, когда возникли только условия, чтобы можно было создавать, ну, или возрождать это все, возрождалось. И я помню, когда только приехал Равин, ну, еще молодой, совсем там, ну, Рэп Шмоль Каменецкий, вот были какие-то там встречи, там, какие-то разговоры, ну, что-то такое. То есть это все воспринималось с большой симпатией, с теплом, то есть, ну, классно. Тут, в Днепре есть такая традиция, в Днепре должны быть возрождены еврейские все вот эти элементы.